ride's going to be worse than yesterday. This thing has absolutely no traction in the rain. Хорошо. Мы сейчас тут идем. Мститель, он надел штаны. Мы будем, короче, уже все. Мы выходим на расчистку фермы. Он надел длинные штаны. Наш план сегодня вытащить все крупное и спалить. Значит, форма у нас вот таковая. Тут тоже суперзвезда. В лосинах. Пытаюсь сделать широким экраном для удобства зрителей. Работать будет преимущественно он. Все, это все делается под дождем. Под дождем и пойдем. Вот так. Это мое обмундирование борца. Так. Он меня уже тут начал что-то орать. Hello. Окей. Значит, я, Ольга, и вот это он. Или буду сказать. Мы два ковбоя, которые сейчас поедут и освободят еврейскую ферму от разного говна, там, мусора. Мы у них арендуем. Если вы не поняли, что это, они нам арендуют. И там была ферма, захваченная бомжами. Теперь там все пробомжованное. А мы сейчас в такую мокрую погоду. Ну потому что выходных у нас нету. Мне сегодня даже надо вечером уже на работу. Но мы сейчас планируем повытаскивать хотя бы такую уже большую, что надо перепалить или полить. Так, у нас глохнет грузовик. Что у него? А телефон у него глохнет. И вот погода вот такая мерзопакостная. Бабушка переезжает дорогу на инвалидной коляске. Бабушка на инвалидной коляске. О, I'm photographing her. Мы знаем, что кое-кто из вас, судя по комментариям, ожидали этого момента, когда мы вернемся обратно на эту засратую ферму. Вот она, засратая ферма. Что, они серп, что ли, сделали? Серп нашли или молот? О, срань. Ну, некоторые уже волновались, что тут много сильно. О, там еще помидор вылез, что ли. Что отрастут обратно эти будяки, я тоже об этом волнуюсь, и они уже, суки, начали отрастать. Я не знаю, что об этом делать сейчас дождяра. Нам надо повытаскивать хотя бы буйду разную из... Вот они тут... Кое-что все-таки повыстригать. Ну, не совсем этот мужик бесполезный. Что-то такие они постригли, кое-какую траву. Лучше, чем ничего. Я говорю, Майкл, можешь ли ты эту лопату мне достать? Тут, блядь, какая-то у них странная дверь. А она так открывается. Я тут потерпевшая. Стойло. Повыкапываю будяки. Но мы видим, что будяков много, и они все твари. Значит, я сейчас начинаю выкапывание гребаных будяков. Тут еще не заросло сильно. Да хер ты их выкопаешь. Ну а эти типа кто-то говорил съедобные. Там это в Китае с корня будяка что-то готовят. И даже в Британии. А даже сказали, что с корней будяка даже хлеб можно пекти. Муку делать и пекти хлеб. Ну там как бы якобы и побеги даже
отложить выкапывание буряков. Они укоренились, твари. Я понимаю, что сейчас мне посоветуют задействовать гербицид, но типа ферма, натурферма. А еще достаточно не промокла здесь. Oh, hello. Josh. Do you found anything? Whole box of hand sanitizer. That's hand sanitizer. Exactly. Yeah. Trying on needless root. Sorry. Oh, machete, thank you. There's another one in the barn on the top of your mower. Machete? Yeah, Yeah, machete we need. Found one? bought one. Ah. So how you doing otherwise? And it's already held up to my test. So, I mean, normally if I'm swinging something like that, it breaks in like 5 swings. So how's it going? Oh, I just got here. So, Malcolm's on here? Не Малком. I gotta No Malcolm. pay for the hotel. And unfortunately, Malcolm's an expensive enjoyment. We're trying to clean this whole stuff out. Uh-oh, he has shit on the steps. You carefully, Michael. Хуйня разная на ступеньках. Это же они с говном у них все перемешано. Книги, ёб твою мать. Фу, ванизм. Тут с кошачьим говном, с собачьим говном. Я сказала, все полить нахуй. Тут вы видите, что тут снимали, чтобы вы поняли. Они все еще находятся на... Ну, короче, вы не поняли. Ну, тут это... Вот именно здесь начальница Макдональдса тут. Это, ну, вы же понимаете, снимали интимное видео и продавали. Прям здесь. Обезьянка тоже, видите, она покраснела, она все видела. Вот здесь они, это все происходило, если кто узнает, это, блядь, в говне в таком жить. Ёпта. Все выбрасывать и будем все выбрасывать, полить все. Нахер я ему сказала, хоть тут будем, естественно, ковры все выбрасывать. Я ему сказала вытаскивать все, полить нахуй. Cool. А мусорные We can use them for all this shit. используем. So you can pull meter. Вот тут уже I'm trying to get поразбиванные to it. There's so much shit аквариумы, тут еще и змеи лазали. underneath it that I can't get a grip on. Сколько много говна, он не может поднять его. Ну я широким экраном прошу, короче, вы же просите широким экраном. Были бы просмотры. Ну, воняет тут, конечно, ну, не сказать, что уровень 10, How's но it going in there? he is cleaning. To put big stuff out. Like this. Like what? Gaming chair. What was that? Gaming chair. Doesn't work, does it? Nope. Для игр стула. Стула для игр. А какие-то, блядь. You know, him and his bloody cat, or her and her bloody cat, destroyed the printers. The cat pissed in them. А что, поуничтожали гребаные коты принтеры, обоссали принтеры. Коты обоссали принтеры, все испортили. Flash is out there in the truck howling her head off. Mm-hmm. Они говорят, там собака в траке воет. Oh, steak coming up here. Он говорит, ошибка, что он Yeah. сюда пришел. What do you think I feel? Ошибка. Он вообще охеревает. Like I said,
once we get power back, we can at least see what the fuck we're doing. He will get big stuff, then I'll be undigging small ones. I'm trying him while he has day off get big stuff. Because I cannot leave big stuff. I guess I'm trying to. Хорошо, мы хотя бы большое пусть утащит, потому что он вообще охуевает. Anything I feel. А как ты думаешь, я себя чувствую по этому поводу? Ужас, блядь. Там это еще воет хуева собака, извините за выражение. Она там не перегревается, на большом грузовике. В нормальных условиях. Там внизу тафта какая-то. Вот это я заснимаю его. Хорошо, что у него... Чего она воет, сука? Let's get out of the way. Давайте, он сказал, уйти с этого. Уйти с дороги. Сейчас будет все тянуть. Хорошо, что у нас тут есть ковбой, который может все это... Я не знаю, что это собака воет. Боже, все просратое. Ну, короче, тут у них даже был принтер, который, короче, принтовал вот эти вот дизайны 3D. И тот коты обоссали. Ну, у них даже 3D принтер тут был, который какие-то фигурки принтовал, я не разбираюсь. И коты все обоссали. Господи. Хорошо, что у него мощь. Это вообще ни на что бы не надеялся. Говорит, что у него уже эти подтяжки отвалились от такой радости, блядь. Я специально люди снимаю как свидетельство. Это я вам показываю как свидетельство, если этот собственник с нами попытается. What's the matter? Scratch yourself? Yeah? No, I didn't pull my fucking fingernail off. Don't do that, it hurts. Блять, он ноготь себе сорвал. Ай. Майкл, gloves. I was trying to re-snap my suspenders. You got nail off by suspender or that shit? I was trying to reach back here. Окей. Хоть не матрасом, я говорю, грязным матрасом, там у них еще... Блять, вот это сукина хуйня. Видите, какая шняга. I tried to clear you a path so you can just walk out with it, okay? Appreciate it. Сорвал себе, блядь, ноготь. Но это если придет этот, который нам арендовал, и начнет выебываться, вы все свидетели. Тут еще... Блядь. Fucking. I'm surprised you didn't cut it in half. Да. Он спрашивает, почему он его не распилил надвое. Эта сукина собака воет. Sorry, I can't hear him. What's up? Ну. Смотрите, какой обосратый матрас, блядь. И цветы еще сухие. Yep. А нет, что там еще? Ведьмовское что-то делали. Блядь, Okay. я тут... Little more. Сейчас его прывали. Я туда под матрас не иду. О, блядь, сейчас убьют человека. Я не буду, я жить хочу. You pull it back just a little bit. No, I can't get it back up. It's all... Он, наверное, все застрял. Ёб твою мать. Ну, какой-никакой мужчина. Я не буду. Нам не платят за это. Хватит, что я тут буряны вырубаю. Пиздец. Дверь же придержать. Ебаный смешной. Ну, самое главное, там еще туфта, блядь, обосратая все. Да. Ёб твою мать, обосратая. Какое все обосратое. Все. И вот он наш герой. Вот он наш герой. If I had a bale hook, I would be so much happier.
Это еще не все. Я убил лопату с проходной части. Все, не, 'Cause there ain't nowhere to grab it. он не знает, за какую часть эту хуйню хватать. This is only big mattress. Он здоровый только. Ты спросил, сколько еще матрасов он. Why don't you take a little further down around where they took the fence down? There's a lot of aggressor. Like I said, if I had to wait it. Он предлагает обтягивать его по кругу. Я говорю, там, я это говно не трогаю. Блять. Эта сука сидит, извините меня, любимая собака смотрит в окно и воет. Куда он его потаскал? You want to borrow my razor and cut a slice on the edge where you can grab the rim? Yeah, if you would. Он ему сейчас лезвие даст, чтобы он прорезал где-то хотя бы. Это тихий ужас. Ну, это также документальная съемка. Если этот собственник придет и начнет что-то говорить, он нам снял это. Если он еще сюда бомжей попытается завозить, у нас вот документально заплатит за то, что... Короче, ну не заплатит, но у нас документально снято, что мы чистили. Если он попытается бомжей тут, он нам сдает. Ну не он, а его брат в аренду сдает. У нас тут документальная съемка, которую вы видите, сколько мы тут говна вычищаем. Чего она воет? Ей скучно. Ну тут дожара, куда ее? Куда я паду? Она у нас. Пошли. Давай. Там выломанный забор. Они спиздили забор, но в данном случае или попортили, но в данном случае он зацепился за забор. Непосильно, непосильно. О, Господи. Тягловая сила. Тягловая сила. Тягловая сила. О, пошел, все. Вышел на свободу. Нам надо его запалить нахер этот. Видите, еще кухонные разные принадлежат. Да, это как картина «Тройка», когда они бочку тянули втроем. Надо отдохнуть, он говорит. Господи, хорошо, что он... Он говорит, его сердце уже в горле у него. У него может быть даже сердечный приступ. Вот тут потерпевший человек со смертельным заболеванием, врожденным дальтонией. А этот на дыхательной машине. Ага. Ты видел, как собака гавкала за ним, а теперь, когда увидела, заглохла. Собака за него беспокоится. Не сдохнет ли он здесь? Вот это вопрос, который надо ответить. Остается без ответа этот вопрос. Этот вопрос остается без ответа. И снова. Тут уже какие-то там выбрасывают бетонные. Он зашел. Но они не Я им сказала достричь, вот там где полить. Они не достригли. Кто-то туда в мусорный бак забросил полилку. Пип, что он сделал там? Пип тут, ну тот, которого посадили, он его сочувствовал, получается, что он уже, бля, делом натворил, Пип. Вот ты теперь понимаешь, почему я на него злой. Он говорит, что я тоже хочу быть сочувственным, но когда он все попортил, мы не можем ему больше сочувствовать. Тот говорит, да, я уже тоже перестаю ему сочувствовать. Спрашивает, я есть зажигалка какого-то вида? Он говорит, в грузовике. Блядская собака уже. Что она хочет, блядь? Скучает. Скучающая. Еще и собака скучает. Ой, ёб твою мать. Собакер, как он говорит, собакер. Наконец-то сейчас спалим, нахуй. Еще что-то притащим и спалим.
Ну, вы тут с нетерпением ждали этой серии очищения фермы. Вот оно. И вот оно. Alright. Значит, рука об руку. Ой, рука об руку. Flamethrower or gasoline? Сейчас он уже находит бензиновая. Газолин. Да, газолин. Без газолина в дождь такую байду не спалишь. Ну, Скотт тоже любит полить. Еврей Дальтоник, наш друг, тоже любит полить. Я у него говорила, он не будет ли он пиздеть, что мы все палим. Он сказал, он тоже. А, у него еще тут зажигательные устройства одной типа хватит. Что ж делать? Жизнь на ферме тяжела. What? That's what I'm saying. That's like we... This is raining, I say that. По меньшей мере тут дождь, что оно дальше не погорит, что нас не будет обвинять, что мы что-то тут... Ну, я так уверена, что вам так же, как и мне, интересно. Как же мы... Все поливается газолином. Большим количеством газолина. Ну, еще это, короче, просто дно не промок. Еще, блядь, газолина сколько на это тратится. Ольга! А, он сказал отступить от... Yeah, I was just about to tell her that. Я. I just used about a whole gallon of gas. That's gonna go up like a 4th of July. А он говорит, как 4-е это... на День независимости фермер будет сейчас. О, да, не. Ой, ебо. Ого. И черным дымом покрыло все вокруг. Well, one of the things that pissed me off even before everything. It's like I'm struggling to get food on the table and he's going out spending $60 to $100 on ammo. Yeah. Он говорит, что по $250 тут это тратил на патроны и не мог нормальный матрас себе купить. Ну, сейчас он больше тратить не будет, ему уже того, что посадили ему, он не имеет права больше стрелять. У того мудака, ну, хорошо, что правительство его заберет право стрелять. That doesn't want to fucking stay lit. Is there another driving It's lawnmower? literally by design not supposed to burn. What not supposed to go? You ain't redneck if you don't pour gasoline while smoking a cigarette. Он говорит, что сигареты. Is she saying something in Ukrainian? Мне тут пояснили, что матрасы специально делают, чтобы они плохо горели. Он сейчас что-то сверху еще, он долил чего-то. Get back a bit. Сказали опять отойти. Сейчас он что еще ебанет чего-то еще. О, как классно. О, это уже лучше. О, да, повеселело. I'll get it to burn. Я его заставлю гореть. It'll fucking burn. Я его заставлю гореть, я не сказала. Don't waste all of it, because we need to burn something else. There's 2 gallons here, Darwin. Тут 2 галлона, I'm дорогая. gonna buy more gas. Еще купим. Не говорю. Он занялся идеей спалить нахер этот матрас. Там еще туфта. Ага. Should I bring some of that shit in front of... Huh? The house? Yeah. You want to? Я пойду притащу еще что-то спереди дома, что даром бензину про... Твою мать. Только что подскользнулась на этом сукино топорище, которое чуть меня тут не угробило. На проходе, блядь, разломали и бросили. На проходе, где люди ходят. Этот уже с ним ругался, они там ему... Реально, это говно все. Пиздец, блядь. Вот с чего тут начинать? Вот скажите, с чего? Ну, начнем с вот этого.
Мы не знаем, что это такое. Но выглядит как надо спалить, я не знаю, что это. Ну вы поняли, что вон это. И шмотки я ранее стирала, я их точно спалю. Чтобы опять не стирать это. Все хорошо. Горячо, очень горячо. Видите, розовым сигнальная ракета горит. Розовым. А я принесла вот еще эту гамулу. Сейчас попытаюсь забросить держатель. Разная херня, которую мы стирали, когда первый раз сюда заселились, еще не зная, что здание с говном все смешивать. Michael, you pulling something else heavy? I'll go look. Wait for a second. What else you pulling? Эту хуйню. What about that thing which was holding mattress? The frame, we could just... It's not frame, it's something with fabric. Okay, I'll have to get that then. I'm trying to go through and get as much out as I can. Okay? Okay. I'm already sweating like... Отключим, отцепим эту, блядь, хуйню с котячим говном. Тут еще у них, ёпту. А what is this basement? Oh, it's second floor. That's first floor, yeah. А, это первый этаж. Страшно тут что-либо. Alright, you grab one end, I'll grab the other and we'll carry it out. За говно везде. Вот это хотя бы говняки эти. Вот, мышиное говно везде. Тащу всю эту гамулу. You dragging that too? Yes, I'm dragging. This mice poop, cat poop. Yep. Зацепилась на каком-то металле. Говнище, блядь. Страшно и трогать все, блядь. В говне. Извините, еще на каком-то металле, сука, зацепила. Yeah, I got it. Подставка под телевизор. Тут наушники. Ну все в говне. Извините за мотыляние. Камера идет в процесс. Ручки надо будет потом помыть. Мы там ресторан оплачивает. Не он, а его работа. Там, где ему не залатали колесо. Хотя бы компенсирует, что мы можем сходить в ресторан. Но с этим не связано. Сейчас этот стол. Все просто. Котами, собаками. Я это все стирала ранее. С тем, что тут воды не было. Они все засрали опять котами. Я второй раз стирать не буду. Купим новое. Там вот только металл остался. Они присядут, а я еще сейчас пойду. Еще притащу чего-то. Еще валяется коллекционный проигрыватель. И все бы было с ним хорошо, если бы его не разломали. И это были не мы. Главное, что есть сушеные цветочки. Как сейчас помню, это все я стирала. Они потом тут все пересрали котами. А теперь я уже стирать не буду. Это все надо выкинуть. Видите, это я стирала все. Потом они туда напустили обосратых котов, которые срали вверху. Я это второй раз не буду делать. Мне нахер не надо, там стирка дороже, чем эта байда стоит. Стирка, вы же видели, сколько, блядь, постирать $2 и сушить $4. А там надо раз 100 сушить, новое проще купить.
эти разломанные трактора. Хорошо, я не пришла лопатой ничего копать. Я не могла открыть там, где эта лопата была. Хотела с утра прийти, а потом подумала, нет, пойду лучше постирать. I cannot throw it. Emily. Сказала, хуй доброшу. Еще надо кучу всего. Я не виновата. Я притащила, а добросить не могу. Давайте вот эту хуйню со двора вытащим, да? Мы тут уже равлики раз. Ну почему я тут не могла срезать? Michael, can you pull this shit out? That shit. Это нахер не надо. Like that? On that shit also plastic. Well, that's for gardening. Is this for garden? This keep. Yes. Put it somewhere. You can sit on it and roll. Put it somewhere where it's not in grass. What about this? I'm over here. Good. What about this? That place is set. That can go. Yeah. Fire! Because I could not cut grass over there because of that shit. You're free to burn, but I can still remember when my mom got it. Oh, that's 5 yours? cents At an auction. She thought my dad could use it. Она на 25 копеек в аукционе купила его мама еще. Throw away anything, Marydale got 'em. Oh, I know. Я не знала это, что это Thought he реликвия. could use this? Что вот? Put his tools on. Для это купила его мама еще на аукционе за 25 центов. Думала, что инструменты папа может положить. Oh my lord. Альпали. That's And he did use it for a few years. Он использовал He used папа. it to store stuff for when he was working with the sheep. Когда он с этими, yeah. с баранами. I didn't know what it was. Это оказывается все поле. I mean, whatever you feel about it. I just could not cut grass because it was in the way. Working tonight or not? Rain. This is wood. He won't be composed now for decades. Well, they're old. Он говорит, это дерево, оно никогда не распадется. Надо полить. Давайте поможем ему с деревом. А фак, оно не тянется. Не, я его не могу вытянуть. Yeah, I Не don't надо. think you're gonna be able to grab all of that. Ну, горит реликвия, считай. Ну, а мы бы его не выбросили, там все в говне Hope уже. it's working tonight or not. I'm just trying to do a little at a time because we never will be able to clean it. All right, buddy. You're gonna have to hop off. This is your last stop. Он тут еще спасает. О, пауков спасает. Come on. Come here. Спаситель пауков. Come on. Yeah, you long leg. А, спасли, паука спасли. Ой, And then here's a trash can we can use. Put some more. I know who put it in trash. In burner. О, Господи. Вот этому, короче, мусорному баку 30 лет. Он возраст 30 лет этого мусорного бака. Реликвия. Еще какая-то херня. Сейчас кидаем в огонь противоблошиный. Что от него осталось? Я спросила, а мы не, от него не отшмурнеем, сказала нет. Ну вот этот мусор, почему вот здесь и как его убирать? У меня даже нету перчаток с собой. Бомжоня. Продолжаем тут
вытаскивать эту всю трахомудию. А это еще его шмотки, которые, кстати, видимо, я стирала. Сейчас я ему их вытащу. Это точно будет палиться. Они сказали, осторожно, потому что тут могут быть патроны в нем. Еще, блядь, убьет. Стрельнет и убьет. Это падла, которая арестовали, он еще там еще могут быть патроны. What about live ammo? He mixed it in with his clothes, so anytime you throw clothes from the second floor, get back. Они говорят, что этот пидорас... 9mm, 5.56, 22, any sort of live ammo in it. In his clothes, he used to leave them in his pockets, and then he would wash them. Он, короче, стирал вместе с патронами этот конченый. He tried to do his hunting outfit, and my mom and I came over. We heard a tink, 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 tink. Но этого дедушка тоже стирался. Дело не в том, дело, что мы палим, нас может убить. И непонятно даже с какой стороны подходить. Oh yeah, they were hot. And he's like, Dad, what are you doing? Вот эту гамулу я буду лично тащить. Говнище это. Чьи-то, блядь, лифчики. Я не знаю, нахуя они вот этого всего наложили. Сохраняли, небось. Смотрите на это говно. Мусор смешанный еще с каким-то говном. Ёб твою мать. Говнище, блядь. Ну то, что я раньше брала, то оно хоть было чистое, стирала. Просто это лахи такие, которые нахер не нужны. Я не знаю, что они тут еще полили, какие-то доски. Ну вот мокрая гамула. Пришлось ее все-таки руками, блядь, брать. Ну это остальное говно тянет. С-под двора, блядь. С-под дверей. Он уже как африканец пошел. Ну, в смысле, которая на голове носит. Там разная хуйня, бутылки разные. Дерьмище, в общем. Ну, там может какая-то треснуть стекло. Либо еще что-то готовимся. Палим. О, ну что она? Разная гадость. Подаем. Ну, помним о патронах. Он тут нашел какую-то еще бодяжку. What is that? A little bit of diesel. Дизель. Должно стать Save the повыше. can. Throw away. The what? You heard that? Yeah. That was a bullet. Он сказал, тут треснул патрон только что. Сейчас мы отходим. Там что-то... That's what I was saying. Toss it in, get the hell back. Он там только что взорвался патрон. I'm gonna head back to... Okay. Окей. Он будет уже уезжать. Anything else I can get for you? No, thank you. No. Key, you have key? Yep, I got the key. Second mattress upstairs. Let's go get second mattress. Yeah. The frame. И раму. Разгребаем эту радостную гамулу, в которой еще могут быть патроны, блядь. Слава богу, что государство этой падли, которую арестовали, больше не разрешает пользоваться оружием. Мы его сами сдадим, если он тут будет бегать еще с оружием. Ну, я надеюсь, что его нахуй еще лет, ну, там ему вот лет 15-30 еще задут. Надеемся, что его нахуй еще долго не выпустят. Пусть его там тюрьма воспитает, падлу. За одного говнюка, блядь, тоже ж нельзя было ничего почистить. Я чистила, он заранее, блядь, обратно все это с котом сраным и все, не уважал ничей труд. Это не то, что я не убирала. Я тут все стирала, вон. Это уже ж невозможно было. Это уже лежит постиранное 2 года, блядь, не разложено. Из-за раса, блядь. Да, видите ли вы,
Это еще и должны бояться, что патроном стрельнет, блядь. Пытаясь сжечь эту гамулу. Полные руки. Бумага горит. Все красиво горит. Рискую жизнью, тут же патроны могут быть. Yeah, it's just a bunch of papers. Трэш в сумках. Что-то из моих документов вроде не. Have you called and checked to see if you're working today? They said they'll send me a message. Not to mention pasta in here too. So. Там даже макароны. Yeah, I should keep container eater, but that's all right. It's too much shit in it. There were bugs in it anyways. It's a lot of shit. Собираю всю эту дрянь в этот контейнер. Не знаем, что за жидкость, газолин, что ли. И мусорное говно разное. Кошачье, блядь. Да, блядь, гамула, блядь, разная, ёб твою мать. Мусорка, блядь. Беги, моя там что-то еще тебя. Доходные. Еще какую-то херню тебя. Подставка. I can pull it. If you have anything else. Ага. Они там еще что-то сносят. Раму он тянет. Он тянет раму. Значит, нам какие-то You're in the way. Окей, I'm in the... Два погибающих, один из которых еврей. Тянут. Ай, блядь! Еще какой-то гамул тянут. Вот тут только дерьмо. Что все может быть еще в этих в пистонах, блядь, и мишку даже. Сожжение мишки. Ладно, потащу я вот это. Они тут приватно вытаскивают рамку. Дальше мишек на сожжение. Раритетных миш. Дальше там тут мучается с рамой. Ну, раму можно было... Frame we can leave, right? I would say frame should be fine. А? Раме мало що стало. Ночные гнай. Оля как в фильме «Тройка». Все тащит. На сожжение. На площадь на сожжение. Главное лицо, главное лицо. Да, полыхает. Возможно, даже патроны. Потому что я туда пластмассу ебанула, пока не видеть. Наушники. Чего наушники горят? Сейчас он нам все кинет. Стулья горят. О, любителям. That'll catch. Careful that maybe.
Булец, может там патроны даже напрятаны. Но мы отходим быстро, что у него там могут быть. We can tell I'm getting a little weak. Is there anything else on the second floor? There's plenty of shit talk out there too. Уже говорит, он уже ослабевает. Дождь и огонь. Какая комбинация. Прекрасная природа. Раритетный трактор. Прекрасная природа. Раритетный трактор. Ковбои, евреи, друзья. Палим все лахи. И, конечно же, Оля. Смотрите в большом видео. Сожжение мусора на ферме. Вот, у него подтяжки оторвались. Все, у него подтяжки отошли, он ноготь все сорвал. Дождь. Дождь, если не прицепили. Дождь и огонь. Какая романтика. Какая романтика. Пенсильвания, ферма еврея. Дальтоника и его брата. Тут еще полить и полить. Только дым. Где они прошли, только черный дым. Уже запрятались, а я еще нет. Потому что я в резиновых сапогах. А они нет, у меня ковбойские резиновые сапоги. Тут такая романтика. Проливной дождь и огонь. Поддерживаемый, как вы думаете, чем? Керосином либо бензином. Я только завелась. Оля. Оставайтесь на канале, Оля. Это люксик развлечения шоу-бизнеса. Маслята и траве. А не покопать ли мне корни с будяков? Я, наверное, тоже зайду. Дождина такие нешуточные. Ручки даже помыть негде, тут воды даже нет. Там все плотно укрыто говном разных животных там. Типа мышь и т.д. Мы пытаемся хотя бы второй этаж очистить, чтобы хоть, блядь, ну тут маловероятно. Тут все покрылось дымом. Я тут как ежик в тумане. Вот этот 30-летний мусорный бак мы кинули туда, но его все равно вытащили из огня. Ну и напоследок используем мачету, нам подаренную из-за нашего доблестного очищения фермы. У меня верят. Сейчас. Но тут как бы надо как бы установить держалку. Видите, как я умею обращаться с мачете, это чтобы держать телефон. Да, ну, что угодно может быть держалкой для телефона. В том числе и неизвестное кухонное оборудование. Значит так. О, да. Гудяки, чтобы себе, блядь, руки. Ну, только саблей я еще не махала. Вы знаете, уже всем махала, вот такая саблей и не махала. Да. Будяки, сабля. Зовите меня отныне женщиной, мачехой
которая махает саблей. Оба, оба. Женщина, махающая саблей. Она уже здесь. Я шашка. Шашка тут. Майкл, why you standing near my roof? I'm trying to get past you. Вы смотрите, я его чуть не зарубила. Он тут мимо меня шел, когда я саблей махала. Он, видимо, суицидник. Чуть шашкой не зарубила своего же кавалера. Видите, я уже и текстом таким пользуюсь. Ну, это страшная вещь. Ногу себе можно, блядь, отрубить. Ну, она, конечно, помощнее, чем та херня, которая я изначально, которая у них тут называется демократической косой. Но тоже страшно, страшно. Мы не знаем... Чуть руку себе нет. Хуйня, в общем. Та лучше была. Которая нам до хера махать надо, чтобы срубить. Той, блядь, сразу срубилась, которая на ручке. Это сельскохозяйство. Порубала в капусту, в общем. Так сказать, махала, занималась. Меня уже можно отправлять на гражданскую войну 17-го года. Ох. Не, ну это хуже, чем та на ручке получше. Получше эта херня. Видите, там патроны есть, они бухают в огне патроны. У этого открылось второе дыхание, он решил еще что-то повыбрасывать. Ой-ё, вы слышите? Взрываются патроны. Видите, сколько пакости от одного человека, который тут жил, его посадили. Он тут патронов, ёб твою мать, сколько ж там этих патронов. Тут страшно подходить, она чтоб сюда не долетела. Michael, there are a lot of bullets. Видите, как насколько смертелен срач. Что полить, и то патроны летают. Вот, тут еще взрывается патрон. Как говорится, вред антисанитарии. Прямой и косвенный. Что там у него все перемешано с говном и с патронами, падла. Вот этот, которого посадили. Слава богу, что его посадили. Если он появится еще раз с ружьем, ему уже... It's everything exploding there. Yeah. Да, он говорит. On purpose. А? On purpose. You know what that is? What is that? А консервы взрываются. Я думаю. Canned food. А so he's throwing cancel. А, это он консервов накидал. Это не патроны. А я уже там как артиллерийский обстрел нахер. Пиздец, блядь. Спасибо, что он мне сказал, что это консервы, а не патроны. А то бы я туда уже, блядь, никогда не подошла. Хотя консервой тоже может шарандарахнуть. Майкл, там на огне продолжают подрыв, это консервы, короче. Я думала, это были патроны
А? For water anymore. Вот уже уставший. What happened? I can't tell if the water running off, the stuff running off into my glasses is sweat or water anymore. Он говорит, не может сказать, глаза у него течет пот или вода от дождя. Он уже так вспотел. А мы продолжаем рубать мачете. Главное, себя не порубать. Можно и себя порубать. Доходная какая-то херовая мачете. Слабая. Так сказать, не острая, как бритва, как мы бы хотели. Но лучше, чем ничего. Как бы жаб колоть, конечно, мачете. Это не серьезно. Это совершенно не серьезно. Главное, что у меня на ногах резиновые сапоги, поэтому... Я тут, кстати, уже сегодня змею видела, небольшую, правда. Одним ударом 2 будет. Ну, продуктивный день, вы сами видите. Тут одним этим установка этой одной, и полдня там рубаешь. Хорошо, что он притащил мачете. Мне еще, блядь, на работу в 4 часа. Мы еще в ресторан хотели сходить, блядь. Ядовитое растение. Мусор. Хуев. Мусор. Как говорится, мачете нам в помощь. О, Господи. Это, кстати, это будяк, он съедобный лопух. Как я читала о нем. Сказали, корни съедобные, листья вместо ревеня. Ну, там было написано, что у него сладковатый, как у моркови. Ну, в общем, это то, что я читала. Проверять, конечно, я не решусь. Там догорают консервы. А мы пойдем уже пожрем в ресторане, потому что они мне еще не написали, будет ли сегодня работа. Я надеюсь, что не будет. Но все может быть мне на 4 часа, уже 2.